Этот камин мы сделали сами. Я и мой сынок 10 лет, Дима, своими руками. Хай, с вами я снимаю канал. Вот. Сами сделали каркас, сами сделали, приделали лепнину. Вот это у нас столешница сверху из натурального дерева, а внутри гирлянда елочная, скрученная, смотанная клубком и закрыта просто такой снежной мишурой. И все время она там мерцает, очень красиво. Свечи пока мы не зажигаем, мы их немножечко бережем, экономим до Нового года, но уже немножко мы украсили и стилизовали этот камин для Нового года. Вот так вот он у нас выглядит. Весь камин выложен натуральным декоративным камнем. Это никакая не бутафория, не обоями, не пленкой он обклеен. Это настоящий гипсовый кирпич. Сапожок висит. Так что вот такой у нас прекрасный камин, который, надеемся, будет нас радовать в новогодние праздники. В новогодние праздники мы, естественно, зажжем свечи, все, какие сейчас вот стоят незажженные, и будет очень красивый. Возможно, еще пустим гирлянду, которая будет переливаться поверху, то есть где сейчас идет мишура, лежит на столешнице. Там еще будет мигать разными огоньками гирлянда. Кому понравилась эта идея, кто заинтересовался, ставьте, пожалуйста, лайки и выражайте нам свое одобрение. Будем очень благодарны. Подписывайтесь на канал. Спасибо. Всех с наступающим Новым годом!